Он стоит здесь. И никто не смел этого сделать. Он не боится. Его разум невозможно сломать. Он здесь, и все может измениться. Что это за человек, который не склонил головы? Он здесь. И кажется, он не боится. Добро пожаловать на мой канал «Мир научной фантастики». Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Холл подчинения Доминиона был построен не для красоты или архитектурного восхищения. Его своды поднимались так высоко, что даже представители древнейших рас чувствовали себя крошечными. Камень, выращенный из живой материи колонизированных планет, излучал холод и власть, словно сама структура здания напоминала о том, кто контролирует этот мир. Здесь не обсуждали будущее, здесь его навязывали. Здесь не принимали решения, здесь выносили приговоры. В этот день зал был полностью заполнен. Делегации сотен миров занимали строго определенные сектора, разделенные не стенами, а статусом и влиянием. Ближе к центру стояли те, кто имел право поднимать голову, те, кто должен был склоняться, находились на периферии. Человечество, как и всегда, располагалось в самом дальнем кольце. Формально союзники, фактически расходный ресурс. Они привыкли к этому. После поражений, унизительных компромиссов и навязанных условий люди научились выживать тихо. Не бросать вызов. Не требовать уважения. Просто работать, воевать, строить и умирать там, где другие считали опасным. Но этот день не был обычным. Эмпирия, управляемая Эмпирессой Ваэлит, живой воплощенной властью, чувствовалась еще до ее появления. Давление в груди, сбившееся дыхание, странное ощущение, что мысли становятся громче и тяжелее, так ощущалось приближение хищного древнего сознания. Ни магия, ни техника, ни хитрость не могли полностью защитить разум от биологического доминирования, отточенного миллионами лет эволюции. Когда она появилась в центре зала, движение остановилось. Даже самые горделивые представители хищных видов склонили головы. Эмпирессу окружала аура абсолютного контроля, высокая, идеально сбалансированная фигура, кожа с металлическим отблеском, украшения, не символы богатства, а трофеи покоренных цивилизаций. Ее взгляд не искал одобрения, он проверял, кто достоин существовать. И тогда произошло то, чего никто не должен был заметить. Один человек не склонил взгляд. Он стоял в секторе обслуживания среди тех, кого считали фоном событий, в простой функциональной одежде без знаков отличия, оружия или охраны. Он был одним из миллионов. Но его присутствие нарушало закон. Эмпиресса заметила это не сразу. Сначала легкое раздражение, что-то в идеальном порядке мира оказалось смещено на долю микрона. Затем странная пустота в реакции зала. Рефлекс страха не сработал. Его взгляд был ровным и спокойным, без вызова, мольбы или дерзости. Не отсутствие мыслей, а их глубина и собранность делали его недосягаемым. Ваэлит ощутила концептуальный удар, ее биологическое давление не сработало. Человек просто существовал, не сопротивляясь. Галактика замерла. Эмпирессу привлекла эта стойкость. Она начала наблюдать, собирать данные, анализировать. Имя человека, Эриан Холт, было неизвестно хроникам конфликтов. Он не был героем, ученым или политиком. Он просто жил. И это раздражало сильнее всего. Его биография казалась скучной, но одновременно опасной. Эриан рано научился терпеть потери и несправедливость, слишком рано понял, что мир не обязан быть добрым. Он не озлобился, не сломался. Он стал устойчивым. Для Эмпирессы это было новым. Она привыкла к существам, ищущим подтверждение своей ценности через страх или восхищение, но Эриан не искал ничего. Он не видел в ней божества и не считал врагом. Он воспринимал ее как факт, как элемент реальности. Ее собственное сознание начало меняться.
В его присутствии привычные механизмы контроля и подчинения перестали работать автоматически. Каждый ее шаг, каждый приказ требовал осознания. То, что раньше было инстинктом, теперь требовало выбора. И это было опасно. Эмпиресса Вайлит позволила Эрену остаться рядом, формально, как часть инфраструктуры, но на самом деле, как постоянный фактор переменной, который нельзя было игнорировать. Чем больше она наблюдала, тем яснее становилось, он не поддается анализу привычными методами. Страх, привилегии, угрозы – все бессильно. Даже изоляция, разрушающая представителей других рас, для него была просто тишиной, а не наказанием. Ее интерес перерос в осторожность, затем в необходимость. Он стал центром ее внимания, точкой, вокруг которой вращалась вся ее оценка власти. Галактика еще не знала об этом сдвиге, но правила изменялись. Эрен Холт не сделал ничего напрямую. Он не потребовал уважения, не бросил вызов, не нарушил порядок. Но его простое неподчинение стало началом цепной реакции, которая развернется по всей империи. Он делает свою работу, и кажется, ему все равно на нас. Такое спокойствие невозможно сломать страхом. Эмпиресса Вайлит наблюдала за Эреном день за днем. Его простая деятельность на станции, его невозмутимость и отсутствие амбиций вызывали у нее одновременно удивление и тревогу. Для всех остальных присутствующих любая неуверенность или смятение было бы признаком слабости. Но у Эрена не было ни страха, ни стремления к власти, ни желания доказать что-то. Он просто существовал. Она заметила, что даже в моменты хаоса, когда другие делегации начинали нервничать, переговоры срывались и старые враги открывали тайные карты, Эрен оставался ровным, спокойным. Его внимание было сосредоточено на работе, на деталях, которые казались малозначимыми, но которые в долгосрочной перспективе создавали стабильность. Он не пытался манипулировать, не пытался использовать положение в личных интересах. Каждое ее движение, каждое проявление биологического давления, каждый жест власти не имело на него эффекта. Это противоречило всему, чему она училась тысячелетиями. Внутренний механизм контроля, встроенный в природу ее вида, перестал работать. Эмпиресса ощутила легкое раздражение, смешанное с любопытством. Она начала систематически собирать данные о нем. Вся информация, доступная о людях, казалась противоречивой. Их психология была сложной, непредсказуемой, устойчивой к стандартным методам давления. Он был продуктом среды, где выживание зависело не от силы, а от способности адаптироваться, терпеть и продолжать действовать, невзирая на обстоятельства. В ее присутствии Эрен стал образцом внутренней стабильности, который невозможно было сломать обычными средствами. Ни угрозы, ни поощрения, ни страх не имели действия на него. Он не искал признания, не стремился к лидерству, и это делало его чрезвычайно опасным для привычного порядка вещей. Эмпиресса задумалась. Она пыталась понять источник его устойчивости. Ответ был прост и тревожен. Люди всегда жили под давлением, в условиях нестабильного мира, где выживание формировалось через терпение и адаптацию. Этот вид никогда не полагался на власть извне, а они создавали собственные механизмы выживания. Постепенно ее наблюдения начали отражаться в действиях самой Эмпирессы. Каждый приказ, каждая демонстрация силы, ранее воспринимаемая как автоматическая, теперь требовала осознания. Там, где раньше страх был инструментом управления, теперь возникали паузы, размышления, необходимость учитывать последствия. Даже старейшие делегаты заметили изменения в привычной динамике. Эрен не вмешивался напрямую. Он не консультировал, не формировал фракции, не стремился к власти. Его сила заключалась именно в этом. Он оставался автономным, невовлеченным, стабильным. Это заставляло всех остальных, и союзников, и врагов, приспосабливаться. С каждым днем Эмпиресса все яснее понимала, ее традиционные методы контроля больше не работают. Любой страх, любая угроза, любое давление – все это теряло эффект. Он был точкой постоянной стабильности в хаотичном мире, и эта стабильность нарушала привычный порядок. Она начала проводить эксперименты, но неофициально. Перемещала его ближе к центру, меняла обязанности,
предоставляла доступ без объяснений. Все выглядело случайностью для остальных, но на самом деле это был тщательно спланированный тест. Каждый шаг был направлен на то, чтобы наблюдать, как разум Эрен Халта реагирует на концентрацию власти и угроз. Ее удивление росло. Эрен не просто адаптировался, он постоянно поддерживал внутреннее равновесие, которое делало бессмысленным любое усилие по контролю над ним. Даже пытливый взгляд Эмпирессы не мог проникнуть в глубины его сознания. Все, что она могла сделать, это наблюдать, анализировать, пытаться понять. Иногда, в моменты редкого одиночества, она замечала за собой изменения. Привычные импульсы к власти и подавлению заменялись вниманием, осторожностью и даже интересом. Этот интерес был чужд ее виду. Ни ярость, ни желание подчинить, ни привычное чувство превосходства – ничего не действовало как раньше. Постепенно Эмпиресса начала осознавать потенциал этого человека. Он не стремился к власти, но его присутствие изменяло природу власти вокруг него. Страх больше не был инструментом, контроль – не автоматической функцией. Все, кто раньше ориентировался только на инстинкт подчинения, начали замечать сдвиг. Эрен Холт стал центром невидимого, но мощного влияния. Он не требовал уважения и не оспаривал власть, но его само существование начинало влиять на всех остальных. Эмпиресса впервые задумалась о возможности создания нового порядка, где власть могла бы существовать не через принуждение, а через осознанный выбор и сотрудничество. Именно тогда она впервые допустила сомнение, которое считалось чуждым ее виду. Она поняла, что ее власть больше не абсолютна. Контроль, который раньше был инстинктом, теперь стал выбором. И это открытие одновременно пугало и интриговало ее. В этот момент Эрен не сделал ни одного конкретного действия, его сила была в том, что он просто был собой. И именно это начало менять всю динамику Империи. Почему он не боится? Почему его взгляд не дрожит? Это новый тип силы. Со временем Эмпиресса Ваэлит начала замечать, что привычные методы контроля больше не действуют так, как раньше. Каждый ее приказ, каждое движение больше не воспринималось автоматически. В присутствии Эрена Халта ее сила больше не была продолжением сущности, а требовала осознанного выбора. Он оставался неподвижным, спокойным, невозмутимым. Ни страх, ни угроза, ни демонстрация силы, ничего не сказывалось на нем. Его равновесие и устойчивость начали влиять на окружающих. Союзники и враги начали перестраивать свое поведение, пытаясь понять, почему обычные реакции больше не работают. Эмпиресса осознала, что ее власть перестала быть бесспорной. Каждый ее жест теперь наблюдался и оценивался через призму присутствия Эрена. И это чувство, впервые за 1000 лет, наполнило ее неуверенностью. Не слабостью, а пониманием того, что привычные правила больше не действуют. Она начала экспериментировать с ним тонко, почти незаметно. Его переместили ближе к центральным секторам станции под предлогом оптимизации процессов. Повышение без почестей, доступ без объяснений. Ни один протокол не был нарушен, но логика происходящего сместилась. Для остальных это выглядело случайностью, но для Эмпирессы это был метод наблюдения. Каждое ее действие вызывало удивительное чувство, традиционные механизмы контроля перестали работать, и это требовало осознанного подхода. Она начала задаваться вопросами, которые никогда раньше не вставали. Почему он не боится? Почему он не ищет власти? Почему его присутствие делает меня внимательнее? Эрен Холт не отвечал на эти вопросы словами. Он просто существовал. Его спокойствие отражало всю ценность его вида, способность выживать в условиях хаоса, сохранять ясность разума, не полагаться на внешние силы. Именно это начал замечать и чувствовать центр власти Доминиона. Рефлексы подчинения больше не работали автоматически. Делегации древних рас начали сомневаться в своих действиях. Каждый неверный шаг, каждое мгновение колебаний теперь имело последствия. Эмпиресса поняла, что Эрен не был просто аномалией. Он был плодом среды, в которой человечество выживало через адаптацию, терпение и стратегическое ожидание.
Этот человек научился существовать независимо от структуры власти, и именно поэтому он был настолько опасен не для ее империи, а для привычного порядка всего Доминиона. Постепенно ее интерес к нему стал стратегическим, но одновременно личным. Она начала понимать, что любое разрушение или попытка подчинить его приведет к непредсказуемым последствиям. Его сила заключалась не в оружии, не в политике, не в гениях технологий, а в его самообладании и способности действовать независимо от внешних обстоятельств. Эмпересса позволила ему оставаться ближе к центру власти. Это решение стало первым шагом к новому порядку, который она не могла себе позволить признать открыто. Для галактики это выглядело как случайность или случайное благоприятное решение. Но для нее это был эксперимент с самой природой власти. С каждым днем влияние Эрена ощущалось все сильнее. Он не делал ничего активного, но его простое присутствие начало менять правила игры. Старые системы подчинения начали давать сбой. Те, кто веками искал расположение императрицы через страх или восхищение, начали сомневаться. Те, кто ранее ориентировался на привычные механизмы давления, столкнулись с невозможностью предсказать ее реакцию. Внутренне Эмпересса ощущала сдвиг. Каждый ее приказ теперь проходил через фильтр осознанного выбора. Контроль, который был врожденной частью ее биологии, теперь требовал думать о последствиях. Она осознала, что любое решение теперь формирует новую динамику власти, где страх больше не является основным инструментом. Ее наблюдения позволили увидеть то, что никогда ранее не замечалось: стабильность и устойчивость могут быть силой не меньшей, чем страх и доминирование. Эрен стал ядром новой логики, где власть существует не через принуждение, а через понимание, ответственность и взаимодействие. Именно тогда Эмпересса впервые допустила внутреннюю эмоцию, которая считалась чуждой ее виду, интерес с оттенком удивления. Она впервые смеялась не с надменностью, а с осознанием того, что реальность сложнее, чем ожидалось. Этот смех стал сигналом, который невозможно было отменить, сигналом нового подхода к управлению империей. Ее взгляд на галактику изменился. Она перестала видеть ее как шахматную доску, где каждый ход предопределен. Она начала видеть живую систему, способную эволюционировать. И в центре этой системы теперь не был трон, а баланс, поддерживаемый взаимодействием, пониманием и устойчивостью. Эрен Холт не искал влияния и не стремился к лидерству. Он был тем же спокойным человеком, который стоял в зале подчинения, но его присутствие уже меняло динамику всей империи. Его сила заключалась в том, что он не вмешивался, не искал выгоды и не подчинялся, и этого оказалось достаточно, чтобы изменить структуру власти навсегда. Я должна понять его. Или я должна оставить его рядом. Инстинкты теряют власть. Эмпересса Вайлит стояла в своем личном зале наблюдения, смотря на Эрен Холта, который выполнял свои обязанности с невозмутимой точностью. Каждый ее жест, каждая мысль теперь сопровождались ощущением, что привычные законы власти больше не действуют. Любое решение требовало осознанного выбора, а не привычного инстинкта господства. Она поняла, если продолжать действовать по старым правилам, вся структура империи, построенная на страхе и подчинении, начнет рушиться. Но уничтожить Эрена было бы равносильно уничтожению новой логики, способной изменить галактику. Его сила заключалась не в силе или влиянии, а в сохраняемой стабильности и устойчивости, которая разрушала старый порядок. Эмпересса сделала шаг, который никогда ранее не совершала. Она позволила ему оставаться рядом не как подчиненному, не как объекту исследования, а как равновесной точке в структуре власти. Этот шаг был не просто стратегическим, а почти философским. Она впервые признала, что власть может существовать не через страх, а через осознанный выбор, ответственность и сотрудничество. В галактике это выглядело как случайное решение. Ни один наблюдатель не мог понять, что именно происходит. Но внутри зала, среди самых сильных и древних рас, начали происходить микроскопические сдвиги. Делегации начали подстраивать свои действия под новый, тонкий порядок, который не был предписан законами или приказами. Он исходил из присутствия человека, который не поддавался контролю. Эмпересса почувствовала,
что впервые за тысячелетия ее власть стала инструментом, а не автоматическим продолжением сущности. Любое действие теперь имело смысл, который нужно было осознавать. Каждый приказ, каждая демонстрация силы – все требовало внимания, продуманного выбора. И в этом проявлялась новая угроза и новое понимание. Она наблюдала, как Эрен Холт не использует свое присутствие для личной выгоды. Он не формировал фракции, не вмешивался в политику, не искал признания. Но именно это отсутствие активного вмешательства создавало новую динамику, способную изменить всю империю. Его устойчивость стала зеркалом, отражающим слабости старых систем, и это заставляло Эмпирессу действовать по-другому. В момент редкой тишины в зале подчинения Эмпиресса сделала невидимый для остальных ход. Она допустила, что ее традиционная власть больше не абсолютна, что ее решения теперь могут быть оспорены внутренней логикой, а не только страхом. Это решение стало поворотным, оно означало начало новой эры. Система, построенная тысячелетиями на страхе и привычках подчинения, начала менять форму. Старые механизмы контроля перестали работать. Делегации заметили, что их прежние рефлексы стали бесполезными. Страх больше не был единственным языком власти. Появились паузы, обсуждения, необходимость учитывать последствия. Эмпиресса чувствовала, как с каждым днем ее привычное ощущение контроля уступает место пониманию и ответственности. Она поняла, ее сила не ослабла, она стала более осмысленной и точной. Внутренний конфликт больше не был опасностью для нее, он стал источником нового порядка. Эрен Холт оставался таким же спокойным и равновесным, как всегда. Он не стремился использовать новую динамику, не пытался манипулировать ни Эмпирессой, ни другими делегатами. Но именно его неучастие стало фактором, который изменял всю галактическую структуру. Эмпиресса впервые осознала истинную суть силы. Сила может существовать не через подчинение и страх, а через стабильность, самоконтроль и осознанный выбор. И человек, который никогда не подчинялся, стал центром нового порядка, который старые имперские законы не могли объяснить. В этот момент галактика начала адаптироваться. Те, кто веками опирался на страх, начали терять влияние. Те, кто привык манипулировать хаосом, ощутили невозможность предсказать последствия. И даже самые древние делегации начали корректировать свои действия, учитывая новое равновесие, которое создавал Эрен своим существованием. Эмпиресса поняла, уничтожив его или подавив, она лишилась бы возможности эволюции империи. Этот один человек своей спокойной устойчивостью стал ключом к новой модели власти. Ее решения теперь требовали осознанного выбора, а не автоматического инстинкта, и это было страшно и захватывающе одновременно. Она позволила себе впервые смех, не надменный или насмешливый, а с оттенком удивления и восхищения. Это был сигнал изменения, который невозможно было отменить. Его присутствие стало постоянной переменной, которая перевернула привычный порядок. Эмпиресса посмотрела на галактику иначе. Не как на объект управления, а как на систему, способную эволюционировать, и теперь в центре этой системы был не трон, а баланс, основанный на взаимодействии, осознанности и ответственности. Эрен Холт не искал власти, не пытался влиять, не стремился к признанию. Но его простое существование изменило саму суть управления. Империя больше не полагалась только на страх и принуждение. Появилось пространство для осознанного выбора, ответственности и предсказуемой устойчивости. Именно этот момент стал началом новой эры. Эмпиресса Вайлит связала себя не приказами и не законами, а собственным осознанным решением, и это стало самым редким и самым опасным видом власти в истории галактики. Он здесь, и все изменилось. Галактика больше никогда не будет прежней. Эрен Холт стоял в центре зала, неподвижный, спокойный, такой же, каким его видели тысячи часов наблюдений. Но теперь его присутствие имело значение, которое никто в галактике не мог предсказать. Эмпиресса Вайлит, ранее абсолютная сила, начала принимать решения через фильтр осознанного выбора, а не автоматического контроля. Каждое действие императрицы теперь влияло на всю структуру власти.
Делегации древних рас, привыкшие к подчинению, начали перестраивать свои стратегии. Те, кто веками опирался на страх и привычку, впервые столкнулись с тем, что страх больше не был универсальным языком власти. Новая динамика формировалась вокруг устойчивости и осознанного выбора, представленных одним человеком. Эмпиресса наблюдала, как мир начинает адаптироваться. Флот следовал прежним маршрутам, договоры исполнялись, границы оставались прежними, но внутренние механизмы власти изменились. Каждый участник Галактического совета ощущал новый баланс, где решения больше не подчинялись исключительно страху. Появилась и ответственность, предсказуемость и стабильность. Эриан Холт не стремился быть лидером, не искал влияния и не пытался изменить систему активными действиями. Но его спокойное, неподвижное присутствие стало ядром нового порядка. Его сила заключалась в том, что он не вмешивался. И именно это позволило старым системам власти перестроиться вокруг нового принципа – сотрудничество без подчинения и страх без власти. Эмпиресса поняла, она больше не может рассматривать галактику как шахматную доску, где каждый ход предопределен инстинктами. Она видела живую систему, способную эволюционировать. В центре этой системы теперь не трон, а баланс, построенный на осознанности, ответственности и взаимодействии. Галактика постепенно начала воспринимать людей иначе. Расы, которые считали человечество слабым и уязвимым, стали понимать, что сила не всегда проявляется через биологическое превосходство, технологическое оружие или магию. Сила может проявляться через способность выживать, адаптироваться и сохранять внутреннее равновесие. Империя больше не строилась на страхе. Контроль перестал быть автоматическим продолжением сущности правителя. Теперь каждая команда, каждый приказ требовали осознания. И это делало систему более устойчивой, чем когда-либо прежде. Подчиненные расы начали принимать решения не только через страх, но и через понимание последствий. Эриан Холт стал символом этого нового порядка. Но он не претендовал на титулы, он не становился советником и не пытался управлять. Он оставался тем же спокойным человеком, который никогда не падал духом и не искал признания. Его присутствие, тихое и неизменное, стало катализатором изменений. Эмпиресса Вайлит впервые за тысячелетия почувствовала, что ее решение зависит не только от биологии ее вида, а от внутреннего осознанного выбора. Это чувство было пугающим и удивительным одновременно. Она смеялась с оттенком осознания, что реальность гораздо сложнее, чем она могла представить. Этот смех стал символом новой эры, где власть перестала быть абсолютной, а ответственность и выбор стали ее основой. Галактика не осознала моментально, что произошло. Старые институты власти продолжали функционировать внешне привычно. Но внутренний сдвиг уже состоялся. Те, кто веками паразитировал на хаосе и страхе, начали терять влияние. Те, кто надеялся на привычные механизмы контроля, столкнулись с невозможностью предсказать последствия. Люди начали занимать новые роли, не завоевателей и не элиту, а стабилизаторов системы. Там, где старые расы ломались или вступали в хаос, люди сохраняли устойчивость. Там, где система трещала, их присутствие обеспечивало баланс. Они не искали власти, но их сила стала фундаментом нового порядка. Эмпиресса больше не была абсолютной. Она стала ответственным лидером, способным осознавать последствия каждого своего действия. И именно этот тип власти оказался самым редким и самым опасным в истории галактики. Эриан Холт остался тем же человеком, спокойным, ровным, не стремящимся к признанию или влиянию. Но его простое существование стало центром трансформации, ядром нового порядка. Галактика впервые поняла, что человечество не ищет господства, но умеет выживать и сохранять баланс там, где другие терпят поражение. И когда хроники будущих эпох будут описывать этот период, они не назовут его войной или революцией. Они назовут его моментом осознания. Моментом, когда галактика поняла, что сила может существовать не через страх, не через насилие, не через подчинение, а через устойчивость, внутреннее равновесие и выбор. Этот день не ознаменовал конец империи.
Империя продолжала существовать внешне привычно, но внутри произошел фундаментальный сдвиг. Эмпиресса и Ирен Холт создали новую структуру, где власть требовала осознанного выбора, где страх был лишь инструментом, а не сущностью. Галактика больше никогда не была прежней. Люди доказали, что выживание – это не слабость, а сила, способная менять систему без прямого конфликта. И если такие существа выбирают быть рядом с центром власти, то любая структура, основанная на страхе, постепенно эволюционирует в систему осознанного порядка. Эмпиресса посмотрела на галактику с новым пониманием. Она больше не видела ее как объект управления, а как живую систему, способную к развитию. И в этом новом порядке одно оставалось неизменным – человеческая устойчивость стала фундаментом будущей истории.